Ну привет, чё зыришь? Ладно. Как вы уже поняли из названия видео, сегодня на мой хирургический стол попали сразу две игры. Это PUBG и Free Fire. Обе эти игры имеют одинаковую суть. Ты высаживаешься из самолета на карту, где тебе предстоит налутаться получше и остаться единственным выжившим, либо добиться того, чтобы твоя команда победила. На первый взгляд они одинаковые, и каждый из них найдет своего любителя. Поэтому давайте я просто скажу, что кому-то больше нравится PUBG, кому-то больше нравится Free Fire, и мы закончим на этом. Ну, конечно же нет. Давайте разбираться. Обычно ютуберы перед каким-то разбором считают нужным обязательно сказать о том, что это лишь их мнение, и оно не является истиной в последней инстанции, что каждый может составить свое мнение. У всех разные вкусы, но я скажу так. Если ты не согласен с моим мнением, то это означает лишь то, что твое мнение неправильное, и ты должен поменять свое мнение на мое. Правильное, разумеется. Но давайте ближе к делу. Я не стану затрагивать тут темы доната, ведь в обоих играх он есть и его много. И кстати, футаж с PUBG я буду брать из легкой версии игры, потому что пункт первый. Вес игры. Free Fire в конечном итоге занимает на моем телефоне почти 700 мегабайт, тогда как обычная версия PUBG весит почти 2 гигабайта. В плане компактности Free Fire зарабатывает первый балл в свою пользу. Но на самом деле уверенно сказать, какая из игр выглядит красивее, я не могу, и оставляю вам самим решить это для себя. Пункт второй. Первое впечатление. Обе игры начинаются с того, что персонаж выпрыгивает из самолета и падает вниз. Free Fire не стала копировать PUBG, и они добавили интересную фичу с доской. Это просто интересно, но я бы не сказал, что это явный плюс. Это просто отличительная фишка, не более того. Но что сделано лучше, это лобби. В PUBG перед матчем мы видим довольно унылую картинку, которая в принципе не сильно отличается от того, что мы будем видеть в самой игре, тогда как лобби в Free Fire выглядит потрясно и креативно. Это определенно плюс. Да, лобби никак не влияет на геймплей, но это просто показывает, что разработчики постарались сделать что-то красивое и новое. Это второй балл в пользу Free Fire. Приземление. Супергеройское приземление. Закачайтесь. Супергеройское приземление. Коленям после такого кранты. К сожалению, дальше Free Fire значительно сдает позиции. Транспорт. Кататься в Free Fire жутко неудобно, потому что управлять камерой во время поездки ты не можешь. То есть ты абсолютно лишен возможности просто посмотреть по сторонам. Для этого тебе надо обязательно поворачивать сам транспорт в нужную тебе сторону. Неудобно, плохо и непонятно почему так. В PUBG с этим ситуация намного лучше. Ты в любой момент можешь вертеть камерой как тебе угодно, осматриваться в свое удовольствие без каких-либо ограничений. И я проверял, неважно, мотоцикл это или автомобиль, в Free Fire ты не можешь осматриваться по сторонам, не поворачивая свой транспорт. Это можно сделать лишь когда ты не управляешь машиной сам. Тем не менее, стрелять прямо на ходу нельзя, и это очень странно. В PUBG твой союзник может вести машину, и ты свободно отстреливаешь противников, где бы они ни находились. Знающие люди могут мне подсказать в комментариях, может в Free Fire тоже так можно, просто я не разобрался как. Но все равно, прости Free Fire, балл уходит к PUBG. Анимации. В PUBG персонаж, поднимая предметы, приседает, и это логично, присел, чтобы поднять что-то с земли. В Free Fire это выглядит вот так. И у меня только один вопрос, что это за херня? Неужели было настолько лень сделать анимацию приседания? Видимо да, потому что здесь предметы просто появляются на тебе, когда ты стоишь и не двигаешься. Это плохо. Более того, в PUBG это происходит быстрее и предметы подбираются даже на ходу. Да, это мелочь и она не особо влияет на геймплей, но влияет на восприятие. Разработчики не поленились и адаптировали анимации. По крайней мере в PUBG ты чувствуешь, что поднял предмет или поменял его, а в Free Fire нет. И хоть механика бега в Free Fire мне нравится больше, чем в PUBG, но во втором уделено больше внимания самим движениям персонажей. К примеру, ползти задом в Free Fire нельзя. Персонаж просто тупо прокручивается по земле, и это выглядит еще хуже. Почему так? Ну ладно, допустим, это не слишком мешает и можно не придраться, но вот к следующему я просто не могу не придраться. Только посмотрите, насколько же деревянные здесь анимации. Ты не можешь сразу встать на ноги и начать бежать. Нет, всегда есть секундная задержка, пока анимация вставания дойдет до конца. И могу ли я сказать, что это плохо?
Нет, потому что это ужасно! На дворе 2019 год, а анимации настолько деревянные. Нельзя лечь и сразу начать ползти. Нельзя встать и сразу перейти в бег. Нужно обязательно дождаться окончания заскриптованной, сука, анимации. Омерзительно. Да, это секунда ожидания, но очень раздражающая секунда. Плохо, очень плохо выглядит. В PUBG все выглядит намного плавнее, там анимация буквально перетекает одна в другую и тупой задержки просто нет, и это огромный плюс. Да в Free Fire с этим все настолько плохо, что ты даже не можешь сразу перейти на автоматический бег. Ты обязательно должен запнуться и тыкнуть на эту кнопку. И это еще ужаснее, это максимально неудобно. В PUBG это делается плавно, и ты можешь простым движением пальца, без тупой задержки, переходить с ручного бега на автоматический и наоборот. И персонаж не встрянет, а в Free Fire примерно такого же плавного эффекта можно добиться, только если ты прекратишь бежать и пальцем правой руки тыкнешь на иконку автобега, но сделать ты должен это максимально быстро, тогда и дурацкой остановки почти не будет. Почти не будет. Но я напомню, что в этих играх очень важна скорость реакции. И когда в тебя стреляют, эта тупорылая запинка или попытка сыграть двумя пальцами, чтобы начать автобег, может стоить тебе проигрыша. Ужасно, омерзительно, просто фу. Такого не должно быть в подобных играх, это максимально деревянно. А вот посмотрите сюда. Знаете, почему эта иконка мигает? Да потому что в этой игре персонаж не умеет плавно перемещаться по наклонным поверхностям. Он не наклоняется даже чуть-чуть, он как в старых деревянных играх микропадает. Нет наклона. Это именно микропадение по склону. И хоть это не слишком заметно для глаза, но, например, прыгнуть не всегда получится в такой ситуации, потому что, нажав на прыжок, ты можешь попасть в одно из тех микропадений, и ты не прыгнешь. Насколько же на отъебись это сделано? В PUBG я такого не замечал, там бег по склонам плавный, и это о чем-то говорит. А говорит это о том, что в плане анимации PUBG получает жирный плюс, жирнющий плюс, просто огромный плюсище. Хоть я и читал комментарии о том, что в мобильном PUBG персонажи умирают долго и приходится шпиговать их пулями, в Free Fire я не заметил особого отличия, но разве что маленькое. Да, вот тут меня убили одним выстрелом, но в PUBG я тоже убивал одним выстрелом из снайперской или какой-то там еще винтовки. И я могу согласиться, что в Free Fire перестрелки покороче, но не настолько значительно, чтобы выделять это в отдельный балл, уж простите. Стрельба. Или мне кажется, или стрелять в Free Fire неудобнее, чем в PUBG. Там хорошее автоприцеливание, и оно меня устраивало. К тому же поворачиваться там удобнее, ну лично для меня, да и стрелять в принципе тоже. Автоприцел в Free Fire слетает с противника довольно легко, а пользоваться приближенным прицелом в Free Fire это вообще какой-то ад. Я допускаю мысль, что это у меня кривые руки, но в Free Fire удобнее стрелять без такого прицеливания. И я не знаю почему. Это просто неудобно. В PUBG лучше, и я часто там пользуюсь приближением. В Free Fire я стараюсь наоборот этого избегать, потому что автоприцел опять же быстро спадает. Так что здесь логично снова балл получает PUBG, потому что в стрелялке удобство стрельбы должно быть удобным. Пинг. Играя в PUBG, я довольно редко сталкивался с пингом. Он там есть, не без этого, но в Free Fire порой творится настоящее безобразие. Я очень часто встречаю такую ситуацию, что противник просто встал и не двигается, либо прекращает получать урон, и тут гадай, либо ты мало урона наносишь, либо у тебя вскочил пинг. Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Обе игры я записывал в один день с минимальным промежутком, и в PUBG такой проблемы не заметил. Да и, как говорил, не так уж часто и встречал в принципе. Так что это заслуженный очередной балл PUBG. Может не совсем заслуженный, может мне так повезло, но тем не менее. Предметы. В Free Fire очень плохо реализована функция лечения на бегу, потому что там нельзя лечиться на бегу. Чтобы подлатать себя, тебе нужно обязательно стоять на месте. И это снова минус Free Fire. Реализм, нереализм, дело десятое. Но намного удобнее бежать и лечиться по пути, чем стоять столбом и просто ждать, правильно? В PUBG таким образом ты можешь спастись. В Free Fire это скорее повышает шансы, что тебя пристрелят. Камера. Не знаю почему, но в Free Fire невозможно выкрутить поворот камеры до более комфортного тебе уровня. Каждый раз, чтобы полностью повернуться, приходится вести палец по экрану чуть ли не до самого противоположного края. Неудобно. И да, я выкрутил все параметры на максимум, и это все равно неудобно.
Мне мало резкости поворота камеры, тогда как в PUBG я легко настроил максимально удобную мне скорость поворота камеры и больше в настройки не заходил. Почему здесь нельзя сделать, чтобы камера поворачивалась еще быстрее и больше? Я не знаю, но это еще один балл PUBG, потому что там удобнее. Лично мне. Таким образом, победитель очевиден, и как я уже сказал ранее, если вы не согласны с моим мнением и моими аргументами, то самое время поменять свое мнение и признать мои аргументы. Извини, Free Fire, ты, конечно, красивая игра, но очень деревянная. Всем спасибо за просмотр, я очень устал все это монтировать, так что пойду-ка я посплю.